Звички бувають різними. Пробіжка зранку, викидати сміття тільки в урну. їсти цибулю для профілактики, але в своє місце. Потому что на первый взгляд ваша поведенка – справа особиста. Антон и Александр работают в банковской сфере и делят рабочий пространство больше, чем сотни коллег. Очень неприятно, когда кто-то кушает за своим рабочим местом. В принципе, кухня да, у нас хорошо, небольшая да, для нашего open space, но запах колбасы иногда раздражает. Да. Нет, ну колбасу я обычно не ем. Я обычно ем, ну, не знаю, что ем. А, горячий бутерброд я ел, да. Поговорити без звинувачень один із перших кроків викорінення дратуючої звички. але не найоригінальніший сьогодні. У тренді візуальне зауваження. Це можуть бути флажки, наприклад, є, в колективі є якісь определені правила. Є кілька столів, какое-то правило нарушається. Че приходить на роботу, бачить, що на роботі. на рабочем столе и у себя красный флажочек. Саша часто ставит какие-то рингтоны, ну совершенно невероятные, какие-то нелепые. Uh, и в общем я решил как-то бороться с этим. Попросил несколько моих коллег поставить такие же рингтоны, чтобы она каждый раз дергалась, когда звенит где-то вокруг. Ну и как бы это дало результат. А вот если бы все деловые люди дотримывались этикету, в подобных ситуациях не траплялось даже если звучит прекрасная мелодия, это все равно отвлекает сотрудников. И хоть бы какие у вас струнки ноги, спидница выше колен максимум на долоню, а парфумы... Это должен быть тонкий запах, который присущ только его владельцу, и он не должен оставлять шлейф. Если, да, вы приходите на работу, вас раздражает, как кто-то громко пьет кофе или колотит чашку, нужно попытаться найти причин, истинную причину раздражения в себе. А это может быть и синдром профессионального выгорания, Которая по статистиці в 30% случаїв і есть причиной вот этого самого роздраження. Это это Навіть якщо вам пощастило мати колег із повним набором дратівливих звичок, учиться абстрагуватися гармонійною погодою в вашому офісі.